Что ж, Никита? И сейчас я приду к своему другу Коле. Если что, это я, Никита. О, какие здорово. Люди к нам люди. Здорово. Здорово. Познакомься. Познакомьтесь, ребята, это Коля, мой друг, самый лучший. Да, и сейчас я пойду к нему в дом. Что же мы сейчас у него будем делать, я сам не знаю. Да. Давайте мы зайдем. Что ж, ребят, мы продолжаем. Сейчас я у своего друга Коли. Мы сейчас, наверное, будем играть Watch Dogs, а потом, наверное, возможно, поиграем в Warcraft Primal. Ну, может быть. Если у нас, конечно, хватит времени. И, кстати, я еще у него не играл в Watch Dogs, поэтому я новичок буду. Да. И, возможно, если у нас, конечно, не хватит времени, то если вы наберете 5000 лайков, то мы снимем видео про то, как Некит играет в Far Cry Primal. А если мы наберем 15 тысяч лайков, то мы снимем, как мой друг Коля играет в Сабнаутику. Вот так вот. Да. Так что, если вы вначале наберете 5000 лайков, а потом уже 15, то у нас выйдет сразу 2 видео. Смотрите и не пропустите. Ладно, а мы сейчас... Да, ребят, мы продолжаем. Мы сейчас будем, наверное, правда играть в Watch Dogs. Да, ведь Watch Dogs. Да. Я уже все подготовил для вас. Да, вот. Да. Watch Dogs. Обычно. Так, ребят, смотрите. Мы сейчас будем играть в Watch Dogs. Ну что ж, ребят, я начинаю. Что мне сейчас надо делать? Я сейчас, наверное, куда-нибудь пойду. Давайте мы, ребят, сейчас возьмем машину какую-нибудь. Вот такую. Если вы хотите, чтобы мой друг Коля тоже поиграл, то пишите сейчас в прямом эфире комментарии над эту тему. Блин, я водить не умею. Угу. У меня точно так же в начале было. Стоп. Там угарчик. Блин, простите. Смотрите, ребят, сейчас угарчик будет. Сейчас. Угар. Ну ладно. Там... Вот, стой, недалеко едь. Подождите, ребят, сейчас я Никиту кое-что объясню. Что ж, ребят, я показал Никиту, что нужно, куда ему ехать. И все, сейчас мы уже приехали. Выходи давай. Выхожу. Я иду туда. Нет, иди не туда. Вон туда иди, вон. Цифровой мир, вон там, вон. Вот сюда? Нет, с другой стороны. Вот туда? Да. Ну вон, видишь по карте? Вот он, чувачок. Это? Да. Вот, да, вот вторую игру выбираем. Ну, если ты вообще хочешь, какую игру? Вот эту хочу. Стоп! Что ж, ребят, я выберу вот этого паука играть. Цифра клавиш. Это я буду паучком. А стрелять как и всегда, да? Да. Большой. Офигеть. Уи, бабах. Уи, бабах. Вон на карте у тебя, вон машина едет. Копы. Бара-бара-бара-бара-бара-бара-бара-бара-бара. Где копы? Бью всех. Всех убью. Размажу. А пол. Кто тут, а? Где эти паразиты? А, вот. Вон, ты можешь их помечать. Мне их метить не надо. У меня уже есть свои Ты можешь на них просто нажать на пробел и прыгать на них. На их не машины, А точнее. я прыгать могу? Да. Прыгай вперед. Сюда иди. Силей. Вахпрус. А я вечно так буду, да? Нет, у тебя миссия идет, и ты должен за время уже это сделать. Я сюда залез. Мочи их!
Если бы у меня в игре был мини-ганчик. Кстати, крутая пушка. Уничтожай машины. Все, молодец. Уи! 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 Ну ты прям убейте копов. Уи. Убей 12 копов. 12 коп в день. Сюда иди. Вон он сбоку, Никит. Где? Вон он. Да вон он. А вот он. Это коп. Бара-бара-бара-бара-бура. Валим. Прыгай на машину. Ох, я так могу. Уи! Это круто. Я могу по стенам бегать? Да, ты можешь. Уходим. Пауки они сказали? Да, ты же гигантский паук. Никит, у тебя 31 секунда, чтобы убить 10 копов. Сюда идите! Слышь, Лё, где твари тупые? Я из вас Давай, сейчас знаешь, как играть? машлик сделаю просто. Давай, знаешь, как Буду бомбить играть? по всем людям, которых вижу. Нет, тут не надо побить по всем людям. Все, ты сейчас умрешь, и давай играть, знаешь как? Играть будем по миссиям. Миссию, если ты провалил, то значит все. Ты провалил миссию. Все, ребят, давайте. Ребят, теперь Колян играет. Вот. Надо сделать как-нибудь, знаешь? Так, ну и где же первая моя жертва? О, а вон они мои уже и жертвы. Слушай, Колян, а в игре есть в Watch Dogs есть такой же паук? В Watch Dogs нет, это очень печально, но нету. Мне бы, да, тоже хотелось бы такого паука. Но нет. Ну все. Зачем ты отвечаешь, как будто ты что-то снимаешь? Нет, то мне все равно Я просто сейчас хотелось. остановил съемку. Твари, зачем? А ну, все, начали. Мы продолжаем. Господи, сколько же вас тут всего-то? Шашлык, машлык! Да ну нафиг! А я думал, вы здесь шашлык, машлык, идите без меня. Как вы могли неожиданно пожаловать? Твари! Может, я закончу? Ребят, ну давайте, все, я тоже сдох. Стоп, не выходи. Все, ребят, с вами был я, Никита, и мой друг Коля. И всем удачи, и всем пока.